Всем привет! Приветствуем всех на нашем канале Не городские. Вечернее кормление начинается у нас. Ну что вы, а? И Наташа им травки давала сегодня. Дожди шли. Вот дня 3 подряд. И шли, вообще дожди идут. Невозможно ни в огород выйти, нигде. Ни травы нарвать. Вот они хоть чуть-чуть. Вот я нарвал, в принципе, ходил там за теплицей. Там прям такая густая выросла трава. Вот. Так что они не сидели, конечно, мы без травки. Сейчас будем кушать. Сейчас, да, им зеленуха очень надо, потому что витаминов сейчас много. Я им в основном, там у нас такая поляна одуванчиков. Вот я им одуванчики, там подорожники, все я им даю. Вот, витаминчики. Что у вас тут? Надо поилку. Ой, поилка грязная, надо вымыть. Да, надо им кашу на сегодня поставить, потому что, как говорят, света не будет, завтра будут выключать. Так что надо будет в ночь кашу ставить. Все, сейчас буду вас кормить. Так, где же наш хомячело? Голодный хомячело. Голодный хомячело. На. Что-то он такой вообще, как-то вот они пошли сначала, вроде росли, потом как-то в росте остановился, я не пойму, или это мне так кажется. И Наташа замечала, говорит, что они вот как-то шли, потом раз остановились. Ну вот Аленка более-менее такая вот она. А эти как остановились. Шли. Может, у них какой-то период, вроде я, это я вот сейчас как-то заметил, может, оно так и есть, вроде период такой, потом они опять начинают. В общем, ладно, ешьте. А то он сварщик мой голодный, сварщик голодный, ой, самку кусает за пузо. А самка-то при чем? Что ты ее кусаешь? А? Сварщик. Иди со мной поздоровайся, иди сюда. Сварщик, иди сюда. Ну-ка иди сюда. Иди поздоровайся. Не хочешь? Иди сюда. Иди сюда. Вот он. Вот мы как здороваемся. Вот молодец, сварщик. Пришел, поздоровался. Давай. Иди кушай. Давай, иди кушай. Иди кушай. Вон, все. Так, что тут у вас? Тишина, никого. Хотя вот самочка вот однокутная. Давай. Так, не раскидываем кашу. Ешь. Вот это вот мамаша. Вот это вот окатила самочка. И вот это вот у нас. Вот эти две самки окатили. А эти вот не катили еще. Вот это не катило. И вот это вот самочка. Вот. Да, хомка. А вот он сам самец. Выбрал большой кусок и точит его сидеть, да? Ага. Скажи, да дайте нам поесть. Вот она тоже, семья Каширина. Ага.
Давай. Самец есть один, таскает чашку. Вот, вот, пожалуйста. Тащит зубами ее к себе. Вот ее надо как-то вот туда. Самый конец к стенке ставить, чтобы он не тащил. А он бывает обходит с этой стороны, потом туда тащит. Поставил, ешь, что ее таскать. Потом высыпается, а потом у нас здесь каша вот высыпается, а ее нету здесь. Я думаю, куда она девается. Это ходит ежик один, видимо, либо ежиха с маленьким ежонком. Приходят, вот эта вот каша падает, они подъедают тут под клетками. Каша у нас. Так что вот так вот, да? Ну ешь, ой, какой пугливый. Вот они весюны. Так, давайте, пока чтобы вы не попадали у меня. Давай. Уже вот так хватают за пальцы, кусаются. Вот. Один упал. Иди вон ешь. Скакун. Вы тут все на месте? Вроде бы все. По счету все на месте. Так, все. Давай хвосты убираем, чтоб я не придавил. Еще наша молодежь. Пугливые, конечно, они. Но с одной стороны хорошо, что сюда не идут, они не подходят. То постоянно эти лезут маленькие, падают. Ну, ловишь их потом под клетками. Да, пузатик. Вот она у нас, пузатик. Вот это вот самочка тоже уже на сносях. У нас маленькая, по-моему, она, да? Или это нет? Это, да, вот она, самочка, надо эту еще самочку глянуть. Мелкие едят. Ну все, ешьте, а то там у меня еще голодные все сидят. Что, завершающая наша клетка. Девчонки. Вот вам сейчас я кашку. Вот она, кашка, малашка. Стой. Ну что, на этом наше вечернее кормление окончено. Мне еще надо делать мельницу. В принципе, вот осталось, если я все снял здесь. Все у меня раскидано, надо молоть. Вот один двигатель. Все поснимал. Вот надо будет собирать, делать. Сейчас пока время есть. Часов до 11 буду возиться. Еще с мельницей с этой. Так что, в принципе, вот так вот. Поставить надо, кстати, кашу варить. Света завтра не будет, я уже говорил. Будет каша вариться. Ну, а так, в принципе, все. Всем пока-пока. Подписывайтесь на наш канал. Ставьте лайки, пишите комментарии. Всем
Пока.